Давай я сейчас им пропишу нахуй. Все еще видим цель. Боже, ну и натворил он тут дел. Понятно. Блядь! Что произошло, не ясно, но всем ясно, что тогда я СБ не должна была. Пиздец нахуй. Изредний пруд под 400 километров, ё-моё. Зои, я его нашел. Едет к аэропорту. О, прям как мы с тобой. В стену его, в стену. Вот так вот, как нас. Вот так вот. Да-да-да. Вы арестованы по подозрению в отмывании денег, преступном сговоре, Поставил сговоре лол, убийства этот, как и его, во всем, Лобзан что себе. я только смогу придумать. Даже не представляешь, что Я представляю, и Усы до поверьте, сих это пор. чертовски приятно.